Всем привет! Я посетила аптеку и купила лазолван, такой большой-большой пузырек. Здесь 200 мл. В аптеке доброго дня хорошие скидки. У меня начался кашель и решила лечиться проверенными способами. Также докупила алтейку, лизак и амброксол. Но хочу посмотреть, что здесь внутри в коробочке с лазолваном и сделать такую распаковку, потому что маленькие я покупала, а такую большую, огромную думала не пригодится, поэтому никогда не покупала. Ого, вот это бадья, я вам скажу. Хороший стакан такой амброксола. Производитель Дельфарм Реймс, Франция. Амброксола гидрохлорид с клубнично-сливочным вкусом. У меня начался кашель неприятный, вот такой сухой. Пертусин совершенно не помог, поэтому купила лазолван. Это мерная ложечка, которой можно отмерить 1,25 мл, 2,5 и 5 мл. Крышечка здесь защита от детей, то есть можно крутить вечно. Надо прижимать, чтобы ее открыть. Здесь даже написано, что написано на коробочке. Для перорального применения, без сахара. Сироп 200 мл. Сделан во Франции. Состав. Купила его по предзаказу через сервис Таблетки UA очень дешево. Сейчас скажу, сколько получилось гривен. Что-то до 200. 168 гривен 57 копеек. Это просто почти даром. Так. Это такая инструкция. Ее открыть. Меня интересуют особенности применения. Обычно он помогал очень быстро и хорошо. Так, показания. Секрет-личная терапия при острых хроничных бронхомунальных заболеваниях, которые сопровождаются нарушением бронхиальной секреции и ослаблением продвижения слизи. Вот, нашла то, что меня интересует. Способ применения и дозы. Так, детям можно до 2 лет, от 2 лет. Вот, взрослые и дети от 12 лет. 5 мл 3 раза в день. Тогда получится 90 мг амброксола гидрохлорида в сутки на протяжении первых 2-3 дней, а потом по 5 мл 2 раза в день. Так, и сколько же дней можно принимать? 3. Ну, не написано. Ну, в общем, будем надеяться, что за эти 3 дня у меня все пройдет. Срок годности 3 года до 25 градусов. Побочных реакций есть. Розлад смаку может быть. Нудота. Сухость в горле. Заявник Sanofi Aventis Украина. Ну что, попробуем открыть этот прекрасный флакон. Так, наверное, надо 2 руками. Ага.
Может, и одной получится? Нет, надо двумя. Получилось открутить только двумя руками. Щелкнуло защитное кольцо. Оторвались пластиковые перепонки. Запах, конечно, обалденный. Что? И надо отмерить 5 миллилитров. Ага. Абсолютно прозрачная жидкость. Сейчас я ее выпью. И мне быстренько полегчает. Спасибо за просмотр. Ставьте лайк, подписывайтесь. У меня еще много распаковочек. Буду рассказывать о тех лекарствах, которые мне помогают. Надеюсь, у меня обычный кашель и ничего сверхъестественного. Всем пока!